Он не ожидал, что тишина может говорить так громко. После их последней встречи прошло уже 3 недели. Сообщения стали реже, звонки, короче, а потом и вовсе исчезли. Алексей убеждал себя, что все кончено. Если бы она скучала, написала бы, думал он. Но однажды вечером, листая старые фотографии, он заметил нечто странное. Это были не слова, это были знаки. История началась с того, что он случайно зашел в ее профиль. Марина почти не выкладывала ничего личного, но в тот день в сторис появилась песня, та самая, под которую они танцевали в машине, когда попали под летний дождь. Никаких подписей, просто музыка и темное окно с каплями на стекле. Алексей почувствовал легкий холодок. Совпадение, сказал он себе. Но на следующий день она поставила лайк под его старой фотографией 2-месячной давности. Не новой, не случайной, старой. И тут он впервые задумался, возможно, она скучает. Просто не говорит об этом. Первый тайный знак – возвращение в прошлое. Когда женщина скучает, она мысленно возвращается туда, где ей было тепло. Она может пересматривать старые фото, заходить в ваш профиль, слушать общие песни, появляться в местах, которые напоминают о вас. Она не пишет напрямую, но она как будто аккуратно прикасается к воспоминаниям. Марина не писала «я скучаю». Она не звонила ночью, но ее действия стали тише и глубже. Она начала появляться там, где раньше они были вместе. Алексей случайно встретил ее в кафе, куда они ходили каждую пятницу. Она удивленно улыбнулась, но в ее глазах было что-то большее, чем просто случайность. «О, ты тоже здесь», — сказала она слишком быстро. Он понял, это не случайность. Когда человек скучает, он ищет присутствие. Даже если это просто совпадение маршрутов. Второй тайный знак – мягкий, осторожный контакт. Через несколько дней Марина написала короткое сообщение. «Ты не знаешь, где можно починить ноутбук?» Это был странный вопрос. Алексей знал, что у нее есть брат, который прекрасно разбирается в технике. Но она написала именно ему. Он ответил спокойно, без лишних эмоций. Они немного переписались, сухо, по делу. Но в конце она добавила: «Спасибо, надеюсь, у тебя все хорошо». Это не было признанием, но в этих словах было тепло. Когда женщина скучает, она ищет повод. Не всегда прямой, иногда это просьба о помощи, иногда вопрос, который можно было задать кому угодно. Но она выбирает именно вас, потому что ей важно снова почувствовать связь. Она не говорит «мне тебя не хватает», но она аккуратно проверяет, открыт ли ты еще, отвечаешь ли, холоден ли, или все еще рядом. И третий тайный знак – эмоции, которые невозможно спрятать. Через неделю они снова встретились. На этот раз случайность была слишком очевидной, чтобы быть случайностью. Марина увидела его и замерла на долю секунды. Ее улыбка появилась не сразу. Сначала легкое напряжение, затем тепло. «Привет», — сказала она тихо. Они разговаривали всего 10 минут. О погоде, о работе, о чем-то незначительном. Но Алексей заметил, она не спешила уходить. Она задавала вопросы, слушала внимательно, смотрела в глаза чуть дольше, чем нужно. Когда женщина скучает, ее тело говорит правду быстрее, чем слова. В ее взгляде появляется мягкость. В голосе – осторожная нежность. В паузах – желание продлить момент. И самое главное, она неравнодушна. Равнодушие – это холод и спокойствие. А скука по человеку – это легкое волнение. Даже если она пытается скрыть его за спокойствием. В тот вечер Алексей понял одну простую вещь. Женщина редко говорит прямо, что скучает, если гордость или страх мешают ей. Но ее поведение начинает меняться. Она возвращается к общим воспоминаниям, ищет нейтральные поводы для контакта и не может полностью скрыть эмоции при встрече. Спустя месяц они снова начали общаться. Не резко, не страстно, медленно и осторожно, потому что иногда скучать значит еще не отпустить. И если вы хотите понять без слов, наблюдайте не за текстом сообщений, а за их частотой. Не за громкими признаниями, а за мелкими жестами. Не за словами «люблю» или «скучаю», а за тем, остается ли она мысленно рядом. Женщина может молчать, может делать вид, что занята, может держать дистанцию, но если она скучает, она все равно найдет способ быть ближе. Тихо, осторожно, почти незаметно. И тот,
Кто умеет видеть эти знаки, никогда не перепутает тишину с бизнес.